Сегодня мы разберем классный риф группы Foo Fighters, песня Learn to Fly. Песня узнаваема в рифе, который идет в куплете. Я вам чуть-чуть сыграю, а потом разберем медленно, что там делает барабанщик. Итак, во вступлении обычный рифок. То есть, я думаю, на ваш вкус можно играть больше ногой или меньше. Это уже как бы зависит от того, как вам нравится. А вот, собственно, сам риф куплета, он интересен тем, что играется, как бы получается, без хэта и просто с таким постоянным движением и точкой. На альбоме он играет в бубен, а я играю либо в ковбелл, либо в цоколь. Ну вот смотрите, как это выглядит. То есть получается, в малый барабан он как бы играет не классически вторую и четвертую долю, а синковый. Первую играет вторую долю, а дальше играет синкопу, но как бы четвертую долю все время играет в, ну скажем так, в цоколь. То есть вот рифок. А долю играет цоколь. И я думаю, что все, кто слышит этот риф, сразу понимает, речь о какой песне идет, и сразу же узнаваема эта песня Learn to Fly группы Foo Fighters. Классный риф.